Змія на руці. Татуювання символу 2013 року зробила на своєму тілі віничанка Катерина Мозиренко. Дівчина вважає, що тепер не гаразди дві року їй не страшні. Кольорова змія на руці буде її оберігати. За словами майстра тату Дмитра Шпунтова, це перше цього року татуювання із зображенням змії. З татуюванням змії з символом 2013 року вирішила зустріти новий рік віничанка Катерина Мозуренко. Мені як би нравиться змії? Это во-первых. Во-вторых, змеи – это символ мудрости и спокойствия. Я надеюсь, что это мне будет помогать в дальнейшем решать какие-то жизненные вопросы. Это не первая моя татуировка, поэтому я уже привыкла, наверное. А Раз, два, три, четыре, Ну, штук пять, наверное. По сложности татуировка как бы для меня не сложно, потому что Old School один из моих любимых стилей. Процесс начинается с того, что мастер подготавливает эскиз, затем обрабатывает кожу, переносит эскиз на кожу, то есть клиент может посмотреть перед нанесением приблизительно, как она будет выглядеть, как она будет расположена. Ну, затем начинаем с контура, наносим весь контур, потом переходим к теням. Затем раскрашиваем цветами. Вот такая вот татуировка змеи у меня получилась. В этом году я сделал около тысячи где-то татуировок. Может чуть больше, может чуть меньше, точно не знаю. Но змея была в этом году в первый раз. Вот сегодня мы накололи змейку. Ну, в этом году такие тенденции, как бы моду на иероглифы и прочее сменили надписи. Очень много людей пишут на себе разные фразы знаменитые цитаты в таком плане. Много олдскула, то есть традиционной школы американо 50-х, то есть там совы, кинжалы, там, кастеты, браслеты. Перед тем, как сделать татуировку, я бы посоветовал серьезно отнестись к выбору мастера, то есть посмотреть его портфолио, на друзьях, знакомых посмотреть зажившие работы, потому что сейчас это очень модно и популярно, и мастеров с каждым днем становится все больше. Ну и самое важное, четко, правильно знать и определиться, что ты хочешь. Если человек не знает, что он хочет, то опять же, если мастер-профессионал, он всегда посоветует, подскажет, расскажет, что обозначает.